Покажите мне дорогу в замку. Спасибо. Вот я и пришел. Лукас, горе ты мое, ну что ты здесь делаешь? Я лев. Лукас, ну мы же с тобой договаривались, это Европа, здесь нет львов. Я хочу играть льва. Это спящая красавица. Я хочу играть льва. Ладно, ты будешь играть льва, но только тогда, когда все выйдут на поклон, хорошо? Продолжаем, музыка, начали! Золотушки, ну что здесь сложного? Подходишь, смотришь, целуешь. Оксана Дмитриевна, я не хочу целоваться. Золотушкин, ты же артист. Оксана Дмитриевна, может, я просто руку пожму? Золотушкин, ты в своем уме? Какую руку? Хлопкова, а ты-то куда? Ты, что с тобой? Оксана Дмитриевна, я тоже не хочу целоваться. Оксана Дмитриевна, давайте я сыграю принцессу, я на все готова. Нет, Булкин, это не твое, Влад, иди отсюда. Оксана Дмитриевна, можно вас на минуточку? Да, конечно, Катюша. А давайте, когда они будут целоваться, полетим птичкой, они поцеловались. Семенова, ты гений. Семечкин, хочешь играть у нас в спектакле? Не, я в спектакле играть не буду. Семечкин, ну нам очень-очень нужно. Нет, я дурак, чтобы играть в спектакле. Так, Семечкин, встань. Отпусти его. Семечкин, ты помнишь, что у тебя по-русскому в четверти выходит? У тебя есть возможность это исправить. Соглашайся, Семечка. Ладно, я согласен. Карр, карр, карр. Как я долго спала. Выходи за меня замуж. Арр, я умираю. Мои чары разрушены. Ура, ура. Поздравляю вас. Желаю вам.
Семечки, красавица, покажите мне дорогу к замку. Оксана Дмитриевна, Семечки пропал! Оксана Дмитриевна, он под столом. Семечки, ты что, смерти моей хочешь? Нет, Оксана Дмитриевна, мне не нужна ваша пятерка. Раньше нужно было думать. Отстаньте, мне не нужна ваша пятерка. Отстаньте. Семечки, ну пожалуйста, ну выйди. Семечки. Семечки, ты где? Семечки, прости меня. Искусство требует шефа. Вот так я первый раз вышел на сцену и до сих пор с нее не ушел.